укачала вас там еще. Такая бодрая поездка получилась на дикие пляжи Витязева. Ну, не такие уж они дикие, судя по количеству автомобилей. А у нас сегодня ветрище. Друзья, добрый последний день июля в этом году, 31 число. Я сейчас нахожусь на одном из диких пляжей Витязева. И здесь вообще ужасный ветер. Я не знаю, в чем проблема, но пока не вижу здесь никаких запрещающих знаков, которые бы нам не давали купаться. В общем, сейчас посмотрим. Хотя волны приличные, я уже вижу отсюда. — 28 градусов тепла. Значит, смотрите, песок прям из-под меня вымывается. Очень-очень осторожно надо подходить к этому купанию сегодня, если вы даже и надумали купаться. На самом деле немножко опасно, потому что волны прям из-под ног все уносят. Самое главное, чтобы не попасть в донное течение, потому что волны действительно большие. Прям сносит волна. Течение очень сильное, очень стремительное. Насчет чистоты судить не буду, приплыли водоросли. Опа! Так. Однозначно сегодня будет один из самых сложных замеров, потому что даже невозможно куда-то рыбку поместить. Так, ну, я уже не боюсь намокнуть, потому что это было изначально неизбежно. Поэтому сейчас прицепим куда-нибудь нашу рыбу, чтобы она не потерялась. И давайте чуть-чуть пройдем подальше, чтобы она немножко в воде. Ну, в общем, я все равно уже мокрая, поэтому мне уже сегодня бояться нечего. Да и вода, в принципе, теплая. Ага. Волны об меня ударяются с такой страшной силой, что это надо просто видеть. Я бы сегодня не купалась, даже если бы я была в купальнике. Это реально опасно. То, что до этого мини-штормы мы показывали, это все фигня. Реально сейчас сносит с ног огромные волны. Посмотрите, что творится. Ужас какой-то. Просто кошмар. Надо, чтобы детей убирали обязательно из воды, потому что это уже опасно. Я даже сегодня буду молча, потому что мне сказать нечего, вы сами все видите. Надеюсь, видно вам. Сносит, просто сносит с ног. Они так сильно волны ударяются о колени, что просто нереально. Смотрите, какая волна. Ну, теплая вода. Что есть, то есть. И тут огромные волны. Даже вот посмотрите. Опа! Вот это прям вообще было хорошо. Так, я почти до середины вся мокрая. Ну, осталось только какой-нибудь мощной волне прокатиться, чтобы полностью обдало. Так, давайте я панораму чуть вам покажу, а то я море до моря, море
шикарного цвета, море теплое, но волны огромные, плавают немножко водоросли. В общем, страшновато купаться в такой воде, я бы не рисковала. И пляж, тихая гавань, там пост спасателей есть, я не знаю, почему сегодня разрешено купание. Это невозможно, просто невозможно. Это ужасные огромные волны, которые сносят реально с ног. До этого, может быть, еще куда не шло, но сегодня боковой какой-то ветер, вы видите, их в бок куда-то прибивают волны, и они еще с разгоном, то есть ветер довольно сегодня не слабый, разгулялся. Меня выталкивает просто вода на берег, говорит, выходи. Но я замеряю, я еще как надо делаю все. А хорошо, что я на машине, и в своей машине можно даже мокрой прокатиться, ничего страшного. Ух, это да! Так, еще чуть-чуть, и я буду процентов на 90 мокрая, пока еще на 75 где-то. Уже даже до верха достают волны. Ну что я вам могу сказать? Ну вот как по такой воде можно купаться, я не знаю. О, жесть. Просто жесть, нет слов. Но красиво. Еще что не сказать, сегодня очень красиво. Цвет волны необычайно лазурный. Очень красивое море, но опасное, очень опасное. Ладно. Я думаю, теперь можно мне выйти с моря, я думаю, чтобы вам... все. Нагнулась за рыбкой и оказалась полностью в воде. Температура воды, кстати, на 1,5 градуса ниже, чем воздуха. Воздух был 28, а это 26,5. Температура воды. В принципе, теплая. Но только как теперь идти мокрой, чтобы вы понимали. Это всего лишь 4 минуты возле моря. Я, то есть, даже не заходила по пояс. Это такой высоты и мощи волны. Я уже... Хоть выжимай. Ну, да ладно, давайте отставим депрессивные нотки. Я понимаю, что там чем ближе к пирсу, тем интереснее. Но мне больше нравится доезжать до диких пляжей и снимать погоду именно здесь. Ой, я даже думаю, сейчас поставлю вам экшн-камеру на такой режим стабильный, попробую его на подставку поставить, чтобы вы прочувствовали, возможно, волны прям еще глубже. Какая